Дуже вкусно, да? Какие-то ну какая Ну, то сланги. Что шо у вас сюда? Пиццушка. Итальяна. Экшн-камера. Ставим на бокальчик. Настя, что там ракурс? Классный? Супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Выда, выда, ребята мои. Mm. Это самая вкусная пицца, которую я ем, Да, я вам скажу, да. Пицца 15 евро. Нереально. Мой друг. Yes. <laughs> you good? <laughs> huh? You good? Yes. You? <laughs> yeah, you good. Thank you. Thank you. Yes,

Ну, необычно. У меня детские макароны с молоком, да, с сахаром. Да, Вилы? да. Молочный сыр. Хочешь попробовать? Карбонарку ставлю. Рыбала. Рыбала. Карбонарка. 20 евро, да? 18. 18 18 евро карбонарка. Амалфи, Италия. Ребяточки покушали пасты, выпили по оперольчику. Короче, 120 евро. 120 евро паста по 20, опероль по 18. Ну там три штуки 40. И берут еще людишки за посадку и сразу на чай. 10 евро посадочка и 10 евро на чай. Вот такая вот движушечка. Так что будьте внимательны. Ценничок Виталия нормальный. Всем привет! Не Аполь, а Малфи. и мороженка. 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 Ну что, как мороженое? 10 из 10? Нет, что молчим? Для, а? для меня 9. Настя 9, Алина 8, да? Интересный вкус Сколько стоит? 16 евро. 16 евро. Это порция на двоих, минимум. Минимум порция на двоих. my god. <laughs> это с Это очень вкусно. А жена заказала себе... Что это такое? Это стейки с тунца. Это сейчас будем пробовать. Настя, что а то осьминог в томатном соусе. Кафешка обалдежная просто. Оценочка. А что, да, я понимаю, меня попробуем. А что это такое? Что это такое? Стейк mm -hmm. uh, из тунца. Нереально. А что у тебя осьминог? Вкусненько, вкусненько. Если захотите локацию, центр Неаполя, метро, три минуты идти в центре, прям очень вкусно. Рекомендую. Но это самая вкусная паста, которую я ел именно в Италии. Очень вкусно. И паста 18 евро стоит. Чао. Чао-чао. Короче, ситуация какая. Поели мы на 73 евро. И нам начали приносить счет 30, ну, типа я дал 100 евро, 30-ку несли назад. И 10 мы оставили на чай. То бишь он не в свою пользу плюсует, а нам еще типа 3 евро возвращают. Кафешку рекомендую. Единственное кафе, которое я отмечу у себя под видео, это, это оставлю ссылочку на ютубчик. Не на ютубчик, а где поесть вкусно в Неаполе. Самая вкусная паста, стейки и осьминоги в Неаполе. Всем спасибо, всем пока. Открою секрет. Артур уже он стоит, мнется. Хочет уже тоже сладости. очередь не дошла, и не дошла, и не дошла. Уже нюха дилетик, думаю, що вже його скоро буде ні. Ми на капрі, остров Капрі, полтора часа плыть с Неаполя. Сейчас будемо пробовать бургеры в Капрі. Ценник на процентов 25-20 вище, ніж на материку. На острове будет чуть подороже, а распаковочка чуть-чуть будет без ниши. Погнал! такие как дальше дальше как у нас арбуз фрукта парадуша сандле очень вкусно насколько его там много никто не знает La pittura sta. Buon appetito. Позавтракали чи пообідали. Вийшовся в нас щіт на 3 чоловіка 120 євро. Це коктейлі по 15 євро, маленький 0,33. 8 євро. Ну, коротше, дай Боже. А це в нас очередь, очередь на фунікульорчик. фунікульорчик. Черга, черга на фунікульорчик. Це не так. Да. 25-30% дорожче, ніж на... Материку. Будемо їхати далі, дивитися. Погнали в з нами. Фуні, фунікульорчик. Фунікульорчик. стоять 2,40. Людішечок у нас так собі. Піднімаємося наверх. Вернемось, буде видно. Пообідали, повечеряли, а ти підпишись, постав лайки, заварюй чайочок.